Открыл, и багаж Да, Ребята, да это... ну, куда вы на с левой стороны. Он просто забирает внешний воздух и можно давать чайную... вот, ему если... причем. Знаете, как это еще и он готов установку противоракетной системы. Разработки дальше крокодила. Да. Но... А -8 не она току, да. она многофункциональная, ее в любых условиях можно использовать. Если багажа, А я знаю красный окна, который пониже. Коротоп. Я тут кабину... Кевлар. Кевлар? Кевларовая защита. Вся кабина зашита. вверху. Авіакомпанією Українські вертольоти передано 4 вертольоти Мі-8. Один з них обладнаний в медичному варіанті як Реанімобіль. Протягом двох тижнів вони вже виконують задачі, поставлені Міністерством внутрішніх справ та Національної гвардії України. Цей вертоліт. При Призначений для евакуації поранених з, з, ну, з зони АТО. На ньому обладнаний ну, найсучаснішим обладнанням в склад екіпажу входять два лікарі. І повністю все обладнання таке, як знаходиться в, ну, в швидкій допомозі в районі мобілі. Руководством ее компании было принято решение оказать посильную помощь, которую мы можем оказать значит, э, вооруженным силам Министерства внутренних дел значит, по решению тех задач, которые необходимы в данный момент в зоне Арту. Это обычный был вертолет в транспортном варианте, десантно-транспортный вертолет. Нами была проанализирована необходимость не только на внутреннем рынке, а и на международном рынке. Поэтому мы приняли решение, значит, чтобы оборудовать этот вертолет в таком варианте, поскольку есть необходимость таких, в таком варианте использования этого вертолета. Ну вот вы видите, в том числе и сейчас у нас на Украине. На самом деле в мире таких вертолетов и нет, я могу сказать. Ну, по крайней мере, той информации, которой я владею. Поэтому это первый вертолет в таком, в таком виде. Модуль представлен очень серьезным комплектом и набором медицинской аппаратуры, благодаря которой можно, можно осуществлять все виды, практически все виды неотложной помощи раненым, больным, пораженным. Медицинская аппаратура, которая присутствует на борту, вся импортного производства, американского, немецкого, последние модификации аппараты искусственной вентиляции легких, такие как пульмонетик, Система кардиомониторирования, такая как Corpus 3, это даже та аппаратура, которая, которая на сегодняшний момент самая современная, самая, можно сказать, так мощная. И рядом другая медицинская аппаратура, которая позволяет оказывать анимационные мероприятия. Если в двух словах, то это вертолет, который может летать днем и ночью на неподготовленные площадки. В простых и сложных метеоусловиях. На вертолете установлена установлен комплекс оборудования систем ночного видения, который позволяет видеть пилоту и в видимом спектре, и в ближнем инфракрасном, и в дальнем инфракрасном спектре.